Добрый день всем! С вами Максим Монаков, и вы опять на моем канале. Сегодня последний день с Питером, и мы решили прокатиться на плантацию специй Tropical. Это будет весело, я давно уже туда не ездил. Воу! Приехали. Всем, мы приехали. В машине было холодно. Вышли, так тепло. Воу! Лео начинает свой блог. Вот и пришли мы к месту назначения, на плантацию специй. Hello. Смотрите-ка, нормально. Очень так, как сказать, миленько, уютненько. Сделано все в стиле, в лесном стиле. Блин, я еще помню это место как бы не очень хорошо. Вот это да, друзья. Значит, слушаем. Я, если честно, любитель полюбоваться на красоту, но вот такой красоты еще не видел. Смотрите, я сейчас брошу туда хлеб, и он сам по себе начнет двигаться. Знаете почему? Потому что там очень много рыб. Блин, они его просто жрают. Пираньи хлебные. Hello, my name is Maxim. What is your name? Felicia. Okay, nice to meet you. Thank you. So you're the one who's going to tell us everything. Sunita, right? Yeah. Это наш экскурсовод. Ее зовут Sunita. Where are you from? Where? From you only. From this? No, not from this place. I'm from Molema. No, Molema. Anna is Molema. How long is this spice farm right now? Okay, so I'm going How old is it? Yeah. Okay. Okay, so we're starting from here, and my name is Sunita, and we have 150 acres of land, 150. But you don't worry, I'm not going to show you the 150 acre. Okay? So we'll rent only the 2 acre, less than 2 acre. And that's the demo plantation, and we completed 300 years for plantation and 20 years for tourism. So do you know which is the most expensive spice in the world? Vanilla. Actually, vanilla is the second. Pepper. No. Saffron. Chili. Saffron. Saffron also you grow, yeah? No, but only in Kashmir. We don't have Kashmir. Yeah, that's what I was wondering. So only in Kashmir because they want cold climate. So the second is vanilla, third is green cardamom. Okay. But in Goa we don't have saffron, only in Kashmir. So now here these are the chilies, like some of them red, green in color. Okay. Small so here the small one,
So the maximum size of this chili is only 2 cm. Only the 2 cm, but very very spicy. Like one chili is equal to 5-6 normal chili. Anybody want to try? No. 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 Sorry. And this chili is it for papad and for pickle. So originally this is from South Africa. Ah, fini. That's a fruit of cashew. You know the cashew, right? Yeah. Cashew. Yeah. That's a nut and this is fruit. Right now you got the cashew nut, okay? Like this one is fruit too. Oh, this one. The cashew fruit and this one is a nut. So the one fruit gives only the one nut. And that one also outside, not inside. That's why cashew is very expensive. But the nut is toxic. We can't eat directly. What we do, we just take out the nut. We sell to the factory for another process. And from this fruit, we collect the juice. Then we keep the juice for fermentation for 7 to 8 days. After fermentation, we put that juice in copper vessel, give it ice, put down fire here and boil the juice. So this stem passes to the part and it turns into liquid form. And the first time which we are going to get here, that the is hurrah. Yeah, the vapors, okay? So the first time which we are going to get here, that is hurrah. That hurrah, it contains 10.8% of alcohol. It is also called as a jungle juice. Yeah, it's like a drug. It is a type of drug. It makes you drowsy. Like raw pickle nut consists 50 ml alcohol. And after chewing the raw one, it makes you drowsy. So this single creeper gives the 4 types black of pepper. Black pepper is a creeper, huh? Remember, you have studied about it, no? Creepers. Yeah, so these are creepers. But I'm not recording. So this single creeper gives the 4 types of pepper. The 4 different colors. That is green, red, white, and black. But processing is different. So first it comes from green. After 4 months, it turns to red. So for green and red pepper, you have to do same process. But you have to harvest green one and the red one. And you have to put in salty water for 2 days. Then dry in the sun. But separate. Okay? And there are 2 types of pineapple. Male and female. Queen and king. So female is long, slim also. It is in orange color. Male is round, short. It is in yellow color. Or maybe green color. So they are taking 6 months to get ready. So there are 2 types of coffee. Coffee Arabica and coffee Robusta. So this is coffee Arabica. And the Nescafe is made from this coffee. Nescafe. Oh. Лимоновая трава. Пахнет просто супер. Такой запах лимоновый. Прям хочется его только Друзья, это ваниль. Айскрим, ну? Демек. Самый лучший запах.
plantation, coconut tree. I can see because of the roots, yeah. Like. How long? This is more than 150 centimeters. Maybe the land has gone down. No. Короче, друзья, реально выглядит просто как джунгли. Чувствую себя каким-то пещерным человеком, который ходит собирать всякие эти вещи, приготовить ее ужин для своей семьи. Да, супер, много всяких разных интересных вещей узнал. Много всяких разных специй увидели. Если честно, мне больше всего понравилось специя ванила по запаху. Блин, реально у нее очень вкусный запах. Прям божественный. Я лучше по запаху здесь ничего не нюхал. И сейчас, после окончания, у них нету душа, значит, нам должно налить на спину водички. My God. You're gonna become sweaty pigs. My ass! My ass! What happened? It's hot? Nothing. It's cold. Nice cold water. I want one more. I like one more. I want one more. Go. Can I get go. Six. My hand? Six. Holy water. Go, Leon, fast. I'm cold water, man. Leon. Look, I'm sweating over here. How hot it is, man. I'm sweating over here. Look. Like rain from my hair. Смотри, как я потею уже, а? It's a transition, no? Oh, shit. Okay, come here. I finished. Те специи, которые он тут выращивает, они тут продают. Вот их маленький магазинчик тут. Вот все специи. Ваниль. Нормально? Вот, это вегетарианский у нас ужин. Сейчас у них, смотрите, салатик есть. Индийский рис, много его, и горох какой-то. Давайте уже будем кушать. И еще хлеб тут есть. Перекусим с хлебом. Это куричный шакоти. Ну, какая-то смесь курицы, но вкусно. Обожаю это с хлебом. Тем более вот эта вот жидкость, она хлеб. Очень как раз подходит к хлебу на обед. Еще и остренько чуть-чуть. Просто суперский ужин, друзья. Рыба в кляре. И еще креветки в кляре. Плавничный креветок. Да. Это просто реально вкусные вещи. А такой сегодня вкусный у нас ужин. Мы пришли к месту назначения этих слоников. Тут специальная лестница, чтобы мы могли залазить на них. Смотрите, друзья, они ставят седло, чтобы мы могли на них покататься. И вы знаете, чем отличаются африканские слоны от индийских? Вы думаете, они совсем одинаковые? Есть маленькие отличия. Например, у африканского у него большие уши. И как бы он ими махает, чтобы себя охладить. Ну, у этих тоже они, как бы сказать, большие, но у тех больше. Эти слоны, они как бы обучаемые, а африканские, они вообще тупые. И еще у этих слонов, у них один палец на хоботе, вот видите, на кончике, да? Приглядитесь, у него только такой один остренький кончик, а у африканских у него два таких. И еще одно отличие: у этого слона
Ну, у всех индийских слонов у них два полушария головы. А у африканских у них одна макушка. Сейчас я вам расскажу, как спят слоны. Маленькие и старенькие, они спят лежа и закрывают свой хобот, чтоб к ним не забежали там никакие крысы, мыши и все такое. А вот такие слоны, которым 20 лет, такие не старенькие, не маленькие, они спят стоя, потому что они не устают и они могут спать стоя. И вот как раз вышел наш слоник. Смотрите-ка, с колокольчиком, вот какой он хорошенький. Нужно будет спросить, это мальчик или девочка? Смотрите, у нее титьки видно. Значит, она девочка. Вау, друзья, блин, классно. Да, такой вот питча. Такие. Руки жирные, так вот сейчас камера вылетит. Ох, какой он хороший, а? Мощный. Хорошо. Манговое дерево. Дорогие зрители, манго. Кешью. Дерево кешью. Это настоящая плантация. Лагар. Агат, го. А. Поехали. А. This is jackfruit tree. Yes, jackfruit. Jackfruit. I have. You saw? Yeah, no. At the house. At my house. Обожаю джекфрут. Хороший фрукт. Реально вкусный. Как жвачка. Такой небольшой ментовный вкус. И... Вкусно, да? Да, очень вкусно. Хороший фрукт. Друзья, вот и все. Видео подходит к концу. Мне понравилось, если честно, это на этой плантации. Тут и утки, и всякие зверушки, и слоны. Это же Марина или Лакшмин. Что-то из них. Дал мужику, которого он нас катал, 100 рупий на чай. На чай. Вот тебе чай. Так-то все понравилось. Все тут суперски сделано. А это все на сегодня. С вами был Максим Инаков. И как всегда, оставайтесь крутыми. Всем доброе утро. Сейчас раннее утро, и я еду в школу. Так что, друзья, сегодня будет куча крутых дел.